Как правило, грустью. Ни от кого это не секрет. Было очень сложно подобрать что-нибудь мажорное, как вы понимаете. Ну уж такова природа романса. И я думаю, опять же таки, сегодня не мозговический вечер. Я вам рассказываю свои абсолютно личные, совершенно дилетантские мнения. На мой взгляд, эта грусть имеет очень глубокий смысл. Особенно для нас, живущих сейчас, разучившихся выражать какие-то свои чувства открыто и искренне. Когда мы поем романс, мы выражаем свои тайные печали, тайные какие-то мечтания. И вроде как это не от нас. Это романс, правильно? А мы тут вроде как ни при чем. А на самом деле очень даже ни при чем. Я думаю, что... Ну, такую частную вещь скажу. У нас в нашей семье было довольно длинное, тяжелое время. Много болезней было, каких-то несчастий. И вот пение романсов, оно спасало. Вот когда была возможность взять гитару, начать дышать, начать звучать, произносить эти слова, физически становилось легче. Вот это довольно забавно. Я думаю, что в какой-то степени это были счастливые времена, когда писались эти романсы, потому что люди не стеснялись говорить о своих чувствах открыто, искренне и просто. Иннокентий Анинский. Я думал, что сердце из камня, что пусто оно и мертво. Пусть в сердце огонь языками походит, ему ничего. И точно, мне было не больно, а больно так разве чуть-чуть. И все-таки лучше довольно. Задуй, пока можно задуть. На сердце темно, как в могиле. Я знал, что пожар я уйму. Ну вот, и огонь потушили. А я умираю в дыму. Ты сидишь одиноко и смотришь с тоской, как печально камин догорает. То последняя искра вдруг вспыхнет огнем, то печально опять затухает. Ты грустишь, но о чем? Не о прошлых ли днях, полных ласки, любви и привета. Так чего же ты ищешь в истлевших углях? Все равно не найти в них ответа. Подожди еще миг, и не будет огней, что тебя так ласкали и грели, и останется груда лишь черных углей, что еще догореть не успели. Ты поверь, что любовь — это тот же камин, где сгорают все лучшие грезы, а угаснет любовь в сердце холод один. Впереди лишь страдания да слезы. Этот романс, между прочим, исполнял Владимир Высоцкий. Я на эту запись наткнулась совершенно случайно. И вот вы не поверите тут нашему разговору о вариантах. То есть текст тот же, а романс совершенно другой. Мало того, что, конечно, в мужском исполнении звучит по-другому, но это совершенно какая-то драматическая такая вещь, сильная, мощная. Что неудивительно. Да, что неудивительно.
Как мы со временем? Мы не выскочили давно?